Иногда в испанском языке достаточно одного слова, чтобы в разговоре что-то едва заметно изменилось. Не ошибка, не грамматика, просто одно слово, которое прозвучало чуть не там и не так, как ожидали. Вы это почти не улавливаете, а собеседник — да. В испанском языке есть лексика, которая в повседневной жизни звучит постоянно, но стоит перенести ее в более сдержанный контекст, как она начинает работать против вас. И чаще всего на этом срезе именно спотыкаются иностранцы. Если вам важно звучать уместно в самых различных ситуациях, сохраните это видео. Я Наталья, и здесь я разбираю испанский язык так, как он работает в реальной жизни в Испании. И сегодня как раз один из таких моментов. Мы разберем 5 слов, которые могут сыграть против вас, если использовать их не в том месте и не в том контексте. И начнем со слова, которое вы 100% слышали десятки раз. И именно поэтому вы думаете, что его можно использовать буквально везде. Флипар – это глагол. Он спрягается, используется в разных формах и в разговорной речи звучит очень часто. По смыслу это сильно удивляться, быть в шоке, эмоционально отреагировать на что-то. Но важно помнить, что это не простое сдержанное удивляться. Это слово с очень яркой разговорной окраской. Примеры. Как вы можете это услышать на улице? Estoy flipando. Я в шоке. Vas a flipar. Ты сейчас офигеешь. Flipas. En serio? Да ты серьезно? Ты издеваешься? И вот в таком контексте оно звучит абсолютно естественно. Но есть нюанс, потому что это очень разговорное, эмоциональное слово. И когда вы говорите его на работе, с начальником или с малознакомым человеком, оно звучит слишком расслабленно. Вы думаете, я просто выразил эмоцию, а испанец слышит слишком неформально для этой ситуации. Чтобы не попадать в такие ситуации, я предлагаю заменить этот глагол на следующие варианты. Me sorprende mucho. Меня это удивляет. Me llama la atención. Это привлекает мое внимание. Это как раз те выражения, которые хотят от вас услышать малознакомые вам люди. И дальше слово, которое вообще звучит безобидно, пока не попадаешь в формальную среду. Alucinar. Тоже глагол, и по смыслу он очень похож на глагол flipar. Удивляться, поражаться, не верить своим глазам. Но звучит он чуть спокойнее. И именно поэтому он часто создает такую иллюзию, что его можно использовать буквально везде. Очень часто испанцы говорят «alucino con esto». «Я поражен», «я в шоке». «Vas a alucinar». Ты удивишься. Тебе это очень понравится. «Alucinas, de verdad?» Ты серьезно сейчас? И в обычном разговоре с подружкой это звучит абсолютно естественно. Но именно здесь возникает ловушка. Потому что слово кажется мягче, чем флипар. И многие начинают использовать его в более формальных ситуациях. На собеседованиях, в деловой переписке, при первом общении с человеком. Фраза вроде «alucino con su propuesta». Формально понятно, но звучит не на своем месте. Вы думаете, я выразил удивление, а собеседник слышит слишком разговорный тон для этой ситуации. Чем можно заменить эту фразу? Me resulta muy interesante. Мне это кажется очень интересным. Me parece muy llamativo. Мне это кажется очень привлекательным. Me sorprende. Меня это удивляет. И вот здесь появляется очень важное ощущение, потому что глагол сам по себе не грубый, но у него есть такой себе уровень среды, в которой он звучит естественно, и если это не учитывать в разговоре, как раз и появляется тот самый диссонанс. А вот следующее слово особенно коварно, потому что его используют очень многие и в абсолютно разных контекстах. Rollo – это существительное, и у него нет одного точного перевода. В разговоре оно может означать тема, штука, ситуация, вся эта история. И именно поэтому его так любят использовать испанцы.
вы можете услышать такой вариант. Ese rollo no me gusta. Мне не нравится вся эта тема. ¿De qué rollo hablas? О чем ты вообще? No me va ese rollo. Это не мое. И в неформальном общении это звучит естественно и даже довольно-таки уместно. Но здесь смысл не в грубости, а в том, что это слово как бы размывает смысл. Когда вы используете rollo на работе, в серьезном разговоре, при объяснении чего-то важного, вы начинаете звучать очень неопределенно. Вы думаете, я объяснил мысль, а собеседник слышит другое. Я не совсем понимаю, что вы имеете в виду. Пример ситуации. Ese rollo no me convence. Эта фраза понятна, но звучит так, как будто вы избегаете конкретики. И, соответственно, чем чаще вы используете такие слова, тем меньше ясности в вашей речи. Как сказать точнее, чтобы ваш собеседник наверняка вас понял правильно? Можно заменить ese tema – это тема, esa idea – это идея, esa situación – это ситуация. А теперь слово, которое многие иностранцы очень любят использовать и при этом даже не догадываются, как оно звучит на самом деле. Мачо. Формально это мужчина, такой себе альфа-самец. Но в разговорной речи в Испании это слово почти не используется в прямом своем значении. Оно тем временем превращается в обращение. То есть, слушай, ну ты даешь, чувак. Чтобы было более понятно, вот вам несколько примеров. Мачо, no me lo creo. Да ладно, не верю. Мачо, tienes que ver esto. Слушай, ты должен это увидеть. Pero macho, ¿qué haces? Ну ты что творишь? И между друзьями это звучит абсолютно естественно. Причем очень интересная маленькая деталь, что так говорят именно мужчины, общаясь между собой. Странно это будет услышать от представительниц женского пола, также при перекрестном общении. И здесь есть момент, который очень часто недооценивают. Это слово сразу, мгновенно сокращает дистанцию. Где это ломается, когда вы используете мачо с малознакомым человеком, на работе, в формальной ситуации. Это слово, скорее всего, будет звучать слишком фамильярно. Вы думаете, я просто начал разговор, а собеседник слышит, мы сейчас с тобой ближе, чем мне бы хотелось. Пример ситуации, когда это звучит фамильярно. Мачо, quería preguntarte una cosa. Фраза понятна, но создает ощущение, что границы общения уже нарушены. Как сказать нейтрально? Здесь первый вариант – просто начать без обращения. Или заменить это на perdona. Quería preguntarte. Также это можно заменить на уже привычное и простое одновременно «Oye, una pregunta». Это в более мягком контексте. И здесь дело не в самом слове, в том, что оно мгновенно задает тон общения. И если этот тон не совпадает с ситуацией, это чувствуется сразу. И именно поэтому такие слова лучше сначала услышать в контексте, а уже потом их использовать в жизни. И последнее слово, пожалуй, одно из самых коварных, потому что оно кажется максимально простым. Movida. Это существительное. И как у rollo, у него нет одного точного перевода. В разговоре оно может означать дело, ситуация, история, что-то непонятное, либо запутанное. И в реальной жизни вы можете услышать вот такие варианты. Es una movida. Это какая-то история, либо ситуация. Menuda movida. Вот это замес. Ну и ситуация. No quiero movidas. Я не хочу проблем, либо лишних историй. И как вы понимаете, в разговорной среде это звучит довольно-таки естественно. Но здесь важно другое. Это слово объединяет сразу несколько вещей. Разговорный тон, разговорный смысл и эмоциональную окраску. Когда вы используете movida в серьезном разговоре, при объяснении, либо в рабочей среде, вы одновременно звучите слишком неформально, теряете точность и добавляете лишнюю эмоцию, в принципе, не по делу. Вы думаете, я просто объяснил ситуацию. Собеседник на деле слышит,
Я не совсем точно понимаю, о чем идет речь, и не понимаю, почему ты подаешь это в таком контексте. Пример ситуации. Es una movida complicada. Понятно, но звучит так, как будто вы сами до конца не структурировали мысль. Как сказать точнее? Es una situación complicada. Es un asunto complejo. Es un tema delicado. И вот здесь становится видно главное. Проблема не в том, что слово какое-то неправильное, а проблема в том, что оно используется неуместно в моменте разговора. И именно в таких моментах, в таких ситуациях и строится впечатление о вашей речи и вашей персоне в целом. И если вы посмотрите на все эти слова, вы заметите одну вещь. Они не грубые, они не запрещенные. И что самое интересное, они звучат каждый день на улицах Испании. Это как раз живое общение. Но в определенных ситуациях и в определенном обществе эти слова могут сыграть против вас. Поэтому, если вы хотите не просто понимать испанский, чувствовать, как он работает в реальной жизни, присоединяйтесь в наш закрытый разговорный клуб, либо записывайтесь на индивидуальные занятия, где мы как раз разбираем именно такие нюансы и учимся говорить уместно в любой ситуации, общаясь на испанском. Ссылки в описании, в шапке канала, а также вы их видите на экране. Сохраните это видео и напишите, какое слово вас больше всего удивило, и где вы сами сталкивались с такой реакцией испанцев, общаясь с ними. Помните, что на этом канале видео выходит каждый вторник и пятницу, а в разделе «Сообщество» вы найдете большое количество слов и фраз, полезных на каждый день. А на сегодня это все. До скорого в эфире. Hasta pronto!